Проблема підвищеного артеріального тиску сьогодні актуальна не лише для пенсіонерів. Гіпертонію нині діагностують навіть у 18-річних. Медики зауважують, що ті, хто перебуває в групі ризику або відчуває вплив частих перепадів тиску на свій організм, потребують його регулярного вимірювання. Сьогодні гостя нашої студії розповість, як правильно це робити. Залишайтеся з нами. Сьогодні у нас в гостях керівник проєктів Асоціації фахівців сформування здорового способу життя, яка складається з працівників центрів здоров'я України Олена Негреско. Доброго ранку вам, Олена. Доброго. Дякую, що ви звітали до нас не з порожніми руками. Нам сьогодні буде цікаво дізнатися, взагалі, яка різниця між цими всіма приладами, і як взагалі нам ставитися потрібно до нашого тиску, і як часто його міряти, і так далі. Покажете, як це все відбувається. Отож, перше запитання: в яких випадках все ж варто? И тэск. Ну, в вашей преамбуле уже заключался ответ, очень грамотный. Угу. Гипертония – бессимптомное заболевание. Гипертония молодеет. И в 16 лет есть гипертоники, так. и в 18. Поэтому для того, чтобы ее поймать, как бы, угу. увидеть заранее, нужен есть одно средство, единственное – контроль артериального давления. Угу. Контроль. Это значит, что людям после 40… С регулярностью раз в неделю нужно измерять до утреннее давление, базальное 40, давление. После 40 50. просто раз 50. в неделю категорически. Если утреннее давление превышает 130, лично я рекомендую 50. измерять каждый день. 50. И если у вас каждый день утреннее, базальное, без нагрузок давления будет превышать 30, 130-135, рекомендую обратиться к врачу. Лучше поймать заранее. То практически нужно, незалежно від того, чи є якісь симптоми, чи нема, потрібно, от того, есть ли какие-то симптомы, или нет, от два раза... Гипертония рази... – бессимптомное заболевание. Зрозуміло. Вы понимаете, тобто, это же голова два не Два раза на неделю Конечно, угу. конечно. Но я, видите, подчеркиваю, базальное давление, давление без нагрузки, утреннее. Потому что все остальное, и мы сейчас с вами будем учиться измерять давление, угу. но это динамическое давление. Угу. Перед тем, как рассказать, какие есть приборы, я расскажу про давление, потому что про него существует целый ряд легенд э, устойчивых легенд. Угу. Э, и их надо разрушать. Цикал. Значит, люди думают, что давление меняется с возрастом. Угу. И бабушка говорит: мне 65 лет. 165 нормальное давление. Это абсолютная неправда. С точки зрения Всемирной организации здравоохранения независимо от пола, возраста, веса или роста существуют нормы давления. И если ваше давление в течение 5 часов в сутки превышает 140 по систоле и 90 по диастоле, вы считаетесь гипертоником уже. Угу. И уже вы подлежите медикаментозному лечению. Угу. Если это разовый подъем давления, то это не страшно. А вот как меняется давление? Оно меняется в течение суток миллиарды раз. Ровно столько, сколько сокращалось ваше сердечко. Угу. Сердце сохранилось, выброс крови систола, сердце разжалось, диастола. Угу. Итак. С частотой пульса. Систола-диастола, да систола-диастола, угу. систола-диастола. К вечеру, когда мы устаем, э, давление повышается. Если мы поднимаем чемоданы по лестнице, давление растет. Логично. Понимаете, да? да? Это динамическая компонента, это правильно придуманная Господа Богом система для того, чтобы в, нашу, в наш главный компьютер, в нашу головку поднимался кислород, и концентрация кислорода не падала. Чтобы мы постоянно были в состоянии принимать решения. Когда краще мерять? Из ранку вы сказали? Зранку. А если человек принимает лекарства то и вечером, потому угу. что врач может назначить подвижную систему лечения, угу. схему лечения. Угу. Когда, допустим, вот как у моей мамы, если утреннее давление базальное выше 140, принимались лекарства от скорой помощи, скажем угу. так. Если давление ниже 120. Классическая схема лечения, которая была, как бы, если между 130-135, то добавлялись какие-то лекарства. Просто я говорю, врач, угу. как правило, он, зная природу заболевания и так далее, он назначает различные схемы в разных ситуациях. И если давление поднимается выше 160, понятно, там, что это. Вот. еще должен сказать, что никаких лекарств самолечений быть не может. У меня мама гипертоник и муж гипертоник. И они не могут обменяться лекарствами. Mm -hmm. Там совершенно разная природа подъема давления. Тут треба звертатися до лекаря, только, он, он, только он знает, категорически, да. Это mm -hmm. индивидуальный подход. Я хотел еще запитать, уточнить. Вы сказали, тем, кому за 40, нужно два раза на неделю, в будь-якому разе мерять. Да. Кто Если... молодший? Чи нужно взагалі мати вдома такий прилад? Чи нужно мерять его, когда ты здоровый, абсолютно нормально Я отвечу почуешь? словами Любимого мною профессора Николая Ефремовича Полищука: Измерение давления процедура гигиеническая, mm -hmm. как чистка зубов. И, да, и моя племянница в 5 лет умела измерять давление моей маме, потому что э, она должна была вот она дома с бабушкой. И что mm -hmm. делать, если бабушке плохо? Угу. Она умеет это делать, она умела это делать в 5 лет. Это гигиеническая процедура, как чистка зубов. И к ней надо приучать с самого раннего возраста. Мы избежим очень многих проблем. Поверьте мне, когда у человека 250 посистали, угу. как вот в субботу мы проводили акцию. Вот. Ой, это да уже, вы. вы понимаете, это уже э, катастрофа в организме может случиться. Почему нельзя было поймать это раньше, когда у этой прелестной женщины, достаточно молодое давление только превышало 140-160, и можно было в этот Потребно момент... Уже было конечно, конечно. Mm -hmm. конечно. Добре, давайте переходим до практичной части нашей разговора. Какие, в прилады вы используете для вымерения э... Расскажите нам. Ну, расскажу быстро. Mm -hmm. Я вас перебиваю, извините. Будь ради ласка, Бога. Ласка. Вот. Значит... Во-первых, возлюбленная всеми механика. Так, его И да, и э, электроника угу. в трех видах: автоматический тонометр угу. с манжетой на плечо, угу. автоматический тонометр с манжетой на запястье и полуавтоматический тонометр у которого, видите, он в половину меньше автомата, у него нет компрессора, у него есть груша, с помощью которой мы накачиваем воздух в манжету. То есть это такие межцемеццем, так это разумеется? Да, значит это электроника, а это механика. Який краще, от якби ви порадили, який краще от придбати? Ну, ми не говорим про ціну, зрозуміло, що електроніка, напевно, дорожча. Але який краще и більш точно виміряє тиск? Можна виміряти? Чи яка взагалі між ними різниця? Значить, разница колосальна. Во-первых, це два принципіально різних методи измерения. Механический тонометр, тонометр или аускультативный метод измерения давления я называю его малоинформативным. Mm. Он одинаково одевается манжета на плечо, и сейчас мы на вас оденем и Тут покажем. У меня живут да. Я могу рассказывать, вы можете готовить. Надо придется Добрый. снять и закатать рукавчики. Значит, при измерении давления механическим тонометром есть целый ряд тонкостей, но самое главное другое. Этот метод был придуман для двоих, для пациента и специалиста, который четко понимает, как устроен человек, знает анатомию человека, понимает суть процесса. И количество предметов, которые мы сейчас держим, превышает возможность человека. Ну, может быть, слон бы как-то помог бы себе сам, но mm -hmm. у человека две руки. И человек должен быть абсолютно спокоен во время измерения. Но главное другое, этот метод, аускультативный метод, э за время измерения 45 секунд, примерно такое в и тут, и тут, uh -huh. он изучает одну пульсовую волну uh -huh. в начале, и мы измер... получаем систолу. Потом мы слышим, все признают, мы слышим, что сердце бухкает. Бам-бам-бам. Вот То есть систола-диастола, систола-диастола. Но мы не знаем этого в цифровом ис исчислении. Uh -huh. И в конце, когда оно замирает, я не буду говорить, что я плохо слышу, просто я прекрасно слышу. Но я не знаю никакой информации о систолах и диастолах в течение измерения, и знаю только систолу у первого сердечного сокращения и диастолу у последнего. Угу. И умные физики, электронщики сказали: зачем же нам такой малоинформативный метод? Давайте мы воспользуемся ä, методом асцелометрическим, который был разработан в то же самое время. Угу. Вот Риворочи разрабатывал механический метод пережатия и пульсации или звуки, а параллельно люди разрабатывали физики в, в 1860-х годах разрабатывали осциллометрический метод, который изучает колебания сосуда при прохождении крови. Сердце сжимается, сосуд делает рывок. Угу, угу. И понятно, что при этом методе при каждом сердечном сокращении Вы мы измеряем систолу диастолу систолу диастолу. То есть мы имеем многоинформативный метод. Угу. Мы имеем данные о 30 или 40 Колебаний и давления. 30 систол, 30 диастол. Потом усредняется. Понимаете? Это просто более информативный метод. И благодаря этому методу мы можем аритмию нащупать. А mm -hmm. это здесь мы ничего не можем. Мы как бы рамочное давление э, mm -hmm. устанавливаем. Это примерно так, как я вам скажу. Сколько это примерно стол? Ну, примерно полтора метра но угу. я не инструмент, ну, а понимаете, а да, так. а вот. Давайте, давайте мы спробуем все -таки. Давайте, я уже готова. Давайте, мы спробуем. Так, я покажу тонкости, потому так. что очень многих людей есть дома. Механический тонометр, угу. и я покажу, как, какие вещи нужно, видите, закатать, рукавчик надо было повыше. Еще, еще выше. Так, добро, готовы. Так. Вообще так не делается. Краще мы, не, мы, не, ну, да, мы не имеем права пережимать плечевую артерию вот з в этом месте. Значит, манжета... Механического тонометра, так же как манжета электронного тонометра, одевается на уровень сердца. Почему так? То -то this да, this... да, я уровень вашего сердца определяю, так сказать, как бы uh -huh. мгновенно, ну, вот так, вижу, прогноз... да, вижу. Середина ну, манжета соответствует уровню сердца. Почему так? Потому что давление в разных частях тела разное. Мне да? так. Вот так ровненько и станьте. Uh -huh. Рука, моя Вы будете... ровно, да, рука лежит абсолютно спокойно. Так. Не надо ничего выворачивать. Угу. Значит, первую ошибку, которую делают, это одевают манжету ровно, вот так застегивают. И здесь пузырь, а здесь один палец. Ага. И при накачивании манжеты она надувается неравномерно. Я притянула вам равномерно, видите, немножко ага. наискосок показала, так, чтобы видно было сейчас, ну, наверное, не увидят, как я буду накачивать давление. Я подложу а вам мы немножечко, устроим, мы подложу, с... можно пару, может быть, книжек подложить, да? Руку. Чтобы вы ровно стояли. Ага, в данном случае мы стоя измеряем. Ага. Видите, еще надо, Загали чтобы краще не наклонялись. Договори, краще, краще сидячий, правильно? Конечно. Это У -у -у. в этой позе гораздо легче расслабиться. Вот. Чудесно. Угу. Спасибо. Значит, ручку положите ровненько. Я беру стетоскоп. И вот теперь обратите внимание на следующее. Большинство моих пациентов выгибает руку У и стетоскоп. кладет стетоскоп. Куда? На точку, откуда мы берем из вены кровь. У -у -у. На вену. Но Николай Сергеевич Коротков, родночальник метода остеометрического, изучал тона Короткова на компрессированной, Артерии плечевой, а она проходит вот там, видите, где-то трубочка. Mm -hmm. Поэтому пульсовая точка находится в вилке между бицепсой и трицепсой. Mm -hmm. Вот ее каждый может пощупать и нащупать эту пульсовую точку. И надо не сюда прижимать стетоскоп, а подводить к вот этой точке. Mm -hmm. там краще Значит, дальше мы завинчиваем вентиль и начинаем накачивать. Я сейчас предполагаю, что ваше давление где-то в районе 140, потому что вы волнуетесь, вы разговариваете. Вот. Ну, Честно, так кажется, Так кажется, волнуетесь. Значит, я докачаю вам до 180. До 80 миллиметров тутного столба. Очень жалко, что мы сейчас не можем показать, как медленно надо спускать. А спускать нужно очень осторожно. Одно деление в условную секунду. Я про себя научилась. Считай секунды. 22. 20. Видите, очень трудно откручивать. Угу. Опа, открутила, пошло. Вот спускается, спускается, медленно спускается. Значит, я уловила первый удар при 138. Последний. При 76 примерно. Поняли, да? Uh -huh. Теперь я спускаю воздух. Итак, мы измерили давление. Значит, на что я обратила внимание? Обращаю внимание, что при механике желательно, чтобы вы э, имели дома, дома достаточно грамотного помощника, который uh -huh. бы понимал, что С нужно на уровне сердца притянуть равномерно, а не ровно застегнуть, что стетоскоп прикладывается... В излуче между бицепсом и трицепсом, тут, где есть пульсовая точка, но не на точку, где вы, как правило, берут венозную кровь. Коротков прослушивал тона компрессированной артерии. Это важно. Чем можно, в самому себе отмерять? Э, знаете, в субботу была одна женщина на акции. Я говорю, чем вы меряете? Она говорит, механика. Я говорю, а как вы умудряетесь держать угу. и тут, и тут? Она говорит, вы знаете, зубами. И мое сердце разрывается от этого, так, потому что человек не может держать зубами, в какой позе mm -hmm. это что, на уровне сердца она измеряет. Она измеряет какую-то позу дискобола, понимаете? Что она там бедная при этом слышит? И что она видит? Вы видите, какие маленькие деления? Ну так, так. Ну это просто, понимаете, это себя не любить. У нас, мало час Еще два слова про электричные. Чем они отличаются, чем они лучше, крем того, что они точно показывают? Точность этого прибора установлена плюс-минус 14 мм туртного столба, если я все делаю правильно. Не буду объяснять почему. Точность измерения электроники, которая придумана была для самостоятельного измерения. Это же можно на, плюс... на... Да. Во-первых, можно, можно одевать на одежду. Uh -huh. Манжеты электронных тонометров. Вот видите, они изучают осцилляции. Прибор может хоть в воздухе висеть. Uh -huh. Я буду показывать его туда. Вот, видите. Мы нажали кнопочку, и прибор начинает спокойно изучать давление. Руку давайте я подложу. Все-таки угу. как было. Давайте. Вот так. Давайте вот, я, ровно я стояли, да? Не прижимайте никогда манжету к телу. Ловятся удары сердца. Другие колебания. Вот, видите, прибор сам изучает. Черная точечка это ваш пульс, только визуализированный. Сер сердечко. Видите, да, угу. сердечко. Вот он спускает, он уже прикинул ваше давление, я уже видела. Угу. Сейчас он его подсчитывает, он суммирует все. Значит, в данном случае мы имеем 127, 127. на 81, э, пульс 77. Там я пульс сосчитать не могла. Ну, так, теперь Значит, ваше охват. давление, да, поскольку я вас там э, мучила тирание было повыше, верхнее, угу. а диастола точно такая. Там была я 80, 78, 76. Услышала. Угу. А вот здесь он поточнее сказал, 81, но главное, что давление ваше изменилось. Это Это нормальный это Значит, с точки зрения всемирной шкалы здравоохранения, видите, вот светофор Good. всемирной шкалы здравоохранения, куда показывать не знаю. Вот, <combo Hassan> complicated... Видите, он мигает на зелененьком, Aha, и он говорит вам, у вас все хорошо. А вот если бы Сюда? уже мигало на желтеньком, было бы не очень хорошо. Зазумно. А если мигает на красненьком, це это он вас недобре. посылает к доктору. Ага, к так. доктору посылает, просто говорит, беги скорей. Я сразумею. Понимаете как, да? Что а, ж, дуже дякую. Я разумею, что еще є... надевается на руку, то же самое приблизно, что Да, на... значит, на руку. На... Теперь неважно, на какую, я, если будет время, расскажу, на какой руке. Расстегните, будьте любезны, манжетку. Значит, самое главное понимать, что мы должны держать тонометр на уровне сердца. Видите, вот тоже я застегиваю наискосок, угу. потому что рука у человека имеет коническую форму. Да. И выставляю на уровень вашего сердечка. Включу и, и встак, вот. Встак вот так, да. Держите руку, Держу, чтобы она была да, расслаблена. Это. Вот, все, держите. Он себе измеряет. Значит, самые главные правила измерения сводятся к тому, что перед, поскольку давление величина переменная, мы перед измерением должны успокоиться. Это 7-10 минут спокойно посидеть, подумать о кошке, не думать о внуке, не думать о внучке, не думать о кухне, ни о чем не думать, ни о ценах, но думать о себе любимом. И второе правило одеть манжету правильно на уровне сердца. Разумею. Потому что давление в голове и в ногах разное. Ну, видите, 137, немножко повыше, вы были напряжены, вы не ага, умеете ага. еще расслабляться. Так, мне нужно 10 минут, да. сейчас у нас будет пауза, я расслаблюсь. Ну, это было и... то первое давление, которое я вам мерила вот здесь, понимаете, да. Очень легко научиться расслабляться, надо учиться всему. Я зрозумів. Ну що ж, дуже дякую вам. Дякую. Дуже, дуже дійсно цікаво. Я розумію, що про це можна ще говорити і далі. Я думаю, що ми ще поспілкуємося зараз, поки у нас буде пауза, але змушений з вами прощатися. Дякуємо, друзі, що дякую. ви з нами. Я тільки нагадаю, хто з нами був керівник проєктів асоціації фахівців з формування здорового способу життя, яка складається з працівників центрів здоров'я України, Олена Негреско. У нас зараз невеличка пауза, але потім повертайтеся до нас, тому що нас ще багато чого для вас цікавого.